Тут стояв пам'ятник Леніну, зараз mm -hmm. його немає. На ваш погляд, як площа виглядає? З ним чи без нього краще? Взагалі, я по-странному отношусь, тому що пам'ятники вбирають. Не вижу в этом смысла. Добре. А площа як виглядає? Супер. А Гарно. як краще з ним чи без нього все одно. Вы знаете, думаю, это наша история, и памятник Ленину, он не был культом поклонения. Поэтому у меня нет однозначного мнения по поводу того, хорошо, что памятник снесли или плохо. Знаете, Ленин – это история, вообще-то. Это история. И памятники надо... Он вообще никому не мешал, хотя мы под именем Ленина воспитывали свой быт. Я очень рада, что его тут нет. А, как лучше площадь выглядит, с ним или без него? Без него, это же площадь. А что вы рады, что его нет? Ну а Мы же в другой, в другой стране Нас учили одному, а люди жили по-другому. Я считаю, что все, что делается, все делается на краще. Но все равно надо что-то поставить вообще. Не знаю, какой-то другой памятник. А ваше ставление до того, что памятник снесло? Мне все равно. Мне кажется, для молодежи оно не сильно играет значение. Да. Ну, я не знаю, мне кажется, лучше без него. Стало решил решили убрать, значит решили убрать. Чайно, это уже гарный вчинок, все-таки история, але достаточно гарную и без него. Хорошо ставлюсь. Потому что прошли те времена, когда мы всему верили, а теперь видим, что к чему. Да и все. Не совсем приятно, когда сносят памятники, даже пусть такие, но это история наша, это наш город, поэтому, ну в принципе, мне сейчас больше нравится. Вы знаете, я. Отрицательно отношусь к сносу любых памятников, что Римская империя, что Вавилон и так далее, и так далее, и так далее. История есть история, и ломать историю, которая уже э, есть, мы не можем. Это все равно, что мне не нравится мой а, прадед или дед, я от него отказываюсь. Человек, который сделал многое для нашей страны. Я знаю, это самое ну, бедное просто смотрится. Надо что-то другое построить. Современное. Ну, а ваше ставленное потому что памятник значит, Ну, нормальное. Время идет вперед, надо двигаться вперед. Ну, смотрите, в этих ситуациях в Европе специально существует кладбище памятников, специально как раз связанное с этими социальными настроями. То есть, как бы история сохраняется, но при этом народ остается доволен. Вот такое вот мое мнение. Вот так всегда бы поступить. То есть, демонтировать Ленина и, ну, похоронить его на этом кладбище.